Свет Христов Просвещает всех Боже, очисти нас грешных И помилуй нас Боже, очисти нас Боже, очисти нас грешных, Помилуй нас. Мы не силы небесные с нами невидима служим. Все входит царь славы, все жертва тайны совершенно дорину. Верную любовь и любовью преступлений не все жизни вечной будем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы не силы небесные с нами невидимы служим. Все походит царь славы. Все жертва тайны совершенно дариность. Верой и, и любовью приступим до причастницы жизни вечной будем. Верой и любовью при до причастницы жизни вечной будем. Аллилуйя, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Еженеизреченных и невидимых таин Божьих. У него же суть сокровища премудрости разума, утаенных и же служение службы сей открыли нам, нам выстрocy, <harder'> şey, Eminem, kardeşim, и положили нам грешные за многое свое человеке, а не Иерусалимскому твоему предстоящему Да не будет народный твой Сын и Бог наш, предлежащими страшными почивая нас И всякие нас и верный твоя твои и в нечистоте. Осветив всех нас душ и телеса, освящением неотъемлемым. Исподоби нас, Владыко, со дерзновением не осуждено. Смейте призывать и Тебе, Небесного Бога Отца, и глаголати. очисти нас грешных и помилуй нас. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Прежде священное, святое, святые. разделяется Агнец Божий раздробляемый, неразделяемый, всегда и дом, и никогда жеждеваемый, но причащающийся освящает. Иисус Христос, Воскресе, воистину Христос и Бог жива. Пришли в мир грешность, спасти от них же первые есть мазащие веры, як и самое причистые тела, то есть вечер для этой месяца будет причастие к этой Не по врагу к этой но и не лавза, не те дам, я пью, как разгоним с тобой. Помяни меня, Господи, на санкции. Да не судили вас в в дне причащения, причистых твоих тайн, Господи. Но остальные грехов, а в общем, вечно. Боже, мило все нам Все бессмертному царем нашему чесноты и царь, нынешний, а честные и святые и твое, Господь, и нашу Преподается мне Я И я си, самое тело твое, и сияет самая честная Молюсь. Бог, я же делал, я же ведени, мы не и Исподобен нас. Неосужденно прочиститесь от нечистых твоих тайн, Господи. Во оставлении грехов нашей живу вечно не. Вечери твоя тайна, единицы не Божьи. меня прими. Не по врагом твоим тайным поверь. Не лапзание ты дам, я приму. Но к разборе исповедуй тебя. Помяни меня, Господи, во царстве Своем. Да не в суде ли вас осуждения, будь я причащен из нечистых твоих тайн, Господи. Но во грехов моих в жизни вечной, Подходя к цвету чаше, руки складывают на груди, без добра. О Господи, я весена, благословен вины во имя Господне, исповедуйтесь Господи, Господе я Яков, якове к милости. не жертву идолам, а не живому Богу приносите, но приведен был из синей пожряйства, статейчи Богу живым и, бог, и приведен быть здесь. Слово своей свестной головой, святый великому человече, святый великий Бог нас, и ты не пришваривай молитвы, молитвы. И не бойся от лютых пригрешений, молитвы не твои, погодийся чистая, и долучимся чистой божественного сияния.

Святый Божий, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава нас, Господи, и нас, и славу, Отца, и Сына и в Духа, Ныне и присно и во веки веков. совершивы словом Твоим, Господи, повелевай земли земле многоразличные прозябать и плоды, наслаждение пищу нашу и же семен Дмитрий, отроки Даниила, сущие в Вавилоне, сластопитанный, светлейший показавый сам благи царю, и семена сия с различными плоды благослови, и от них вкушающие освети, яков славу Твоих, в честь святаго, великомученика Федора Тирна предложившихся от Твоих рабов и в память о благочестивой вере скончавшихся, по блажа блаже благокрасившимся я и память совершающимся, я же к спасению прошения вечных Твоих благ наслаждения, молитвами причисты Владычицы нашей Богородицы Пресходея Марии, и святого великомученика Федора Тира на Его же память совершаем, и всех святых Твоих, яко Ты и благословляя, освящая всяческое, Боже наш, и Тебе славу ссылаем, безначальному Отцу, с единородным Твоим Сыном и Святым и Благим и Творящим Твоим Духом, на ней пристав во веки веков, Господь. Сегодня, в пятницу, в первой седмице, мы совершили литургию прежде освященных даров и сподобились причаститься прежде заготовленными таинствами тела и крови Христа. И сегодня Святая Церковь славит и прославляет память святаго великомученика Федора Тирана. В 313 году Константин Великий издает уже Миланский эдикт. Христианство стало государственной религией. Но после Константина Великого, к сожалению, вошел на престол его преемник. Отступник от веры истинной, от веры благочестия. Он так и запечатлелся в истории. Юлиан отступник. Так вот он хотел насмехаться над христианами и издал тайный указ, чтобы на рынках, какая пища, он повелел, чтобы тайно окропить все это идоложертвенной кровью. И вот святой великомученик Федор Тиран уже во сне явился архиепископу Константинопольскому Евдоксию, который предупредил, что и все продукты окреплены и доложертвены кровью. На что архиепископ издал указ и просил всех верующих христиан, чтобы воздержались от приобретения этих продуктов. А вместо этого он благословил, чтобы все христиане варили пшеницу, смешивались с медом и вот это приготовление так и именовалось колево по-другому также называется путья или сочиво и вот сегодня мы с вами как раз освещали эти приготовления и колево в память о тех событиях которые происходили в Константинополе дай бог чтобы мы все могли подражать этому твердому исповеднику веры, чтобы мы могли быть похожими на святого великомученика Федора. И в молитвах своих будем просить великомученика Федора Тирна, чтобы он, предстая перед престолом Господним, помогал и нам преодолевать все немощи, скорби, искушения и укреплял нас в вере Господа нашему.